Марк любил гулять по лесу и фотографировать природу, но однажды он потерялся. Когда начало темнеть, он услышал вдалеке глухой и размеренный стук. Это было странно. Казалось, будто кто-то невидимо следит за каждым его шагом. С каждым его шагом стук становился громче. Он обернулся, но ничего не увидел. Стук продолжался, будто приближался. Наконец он увидел старый дом в чаще леса и, надеясь найти там помощь, зашел внутрь. Дом был заброшен и покрыт паутиной, но звук все еще преследовал его. Вдруг за спиной он услышал тяжелое дыхание. Марк резко обернулся и увидел черный силуэт с пустыми глазами. Он замер, когда существо медленно подтянуло руку и постучало по стене рядом с его лицом. Теперь стук стал звучать уже у него в голове.